Всем привет! Я сейчас нахожусь в гостях и простите так за посторонние звуки. Все лохматянькое, волосы мешают вообще. Я резинку с собой не взяла. У меня есть с собой резинка. И чё? Какая, покажи? Резинку? А не надо мне резинку. Я порез опять. Были у гуся, были у кота миллион гусей. Я просто такое видео снимаю, ну, коротенькое, потому что мне тут обычно рассказывать-то. Потом какой-нибудь челлендж делаю, приду домой с Лиской, или распаковку какую-нибудь. У меня две наклейки сегодня на побеждение. Мы сегодня победили. Трапеция сегодня победила. Трапеция, хочешь покажу наклейки? Давай, Лиза, прикинь. Ой-ой-ой-ой, просто. А я сегодня в школу не ходил, потому что сегодня день учителя. Мой учитель отдыхает, и я отдыхаю. Смотри. Прикинь, Лиза, мне в школе дают много таких наклеек. В тетради сразу же клеят. Или пятерки ставят. А у меня что, вот какая. И чё, Лиза, у тебя только всего две, а у меня там их дофига. Потом придешь домой, я тебе их всех посчитаю. Я даже ему после Наташи к вам. Я так поняла. Были у кота миллион гусей. Ну ладно, ребята, пока. Пока. А резинку? Пока всем. Подождите, делаю селфи на память. Показать мне, что больше резинку? Вот. Вот это. Все, я уже нафоткалась. Сейчас еще одну фотку. Вот. Ну, ладно. Всем пока. Всем до новой встречи. Смотрите, как тут красиво. Всем бай-бай. Мы еще сейчас картошку фри жрали, хотя кушали. Раз, два, три. Вот еще резинка.